Всем привет! Простите за долгое отсутствие, попал в неприятную ситуацию. Смотрели мой первый фильм «003»? Короче, для его съемок я занял денег у серьезных людей. Обещал, что отобью деньги в прокате и верну с процентами. А тут этот форс-мажор с коронавирусом. Кинотеатры закрыты, фильм в прокате провалился. Короче, я теперь должен денег, и меня ищут. Стоять! Валим! Гаси фонарь. Ну чё, карантина, что бегал? Как будешь долг возвращать? У вас мой телефон, посмотрите. Чё посмотрите? Кто-то из зрителей прислал мне видеодневник одного ученого. Классный сюжет для будущего фильма. Это будет мега-хит. Я буду богат. Вы будете богаты. Отпустите меня, дайте мне второй шанс. Не будем терять времени зря. Кто знает, сколько его у нас теперь осталось. Всем привет! Меня зовут доктор Бабарика. Я начинаю серию экспериментов, результаты которых буду отражать в своем видеодневнике. Коротко расскажу о себе. Я родился в одном из таежных поселков Республики Коми. Это нефтеносный регион с неблагоприятной экологической обстановкой. С детства меня мучили проблемы с органами дыхания. Со временем развилась астма, которая сопровождает меня все эти годы. Особенно тяжело приходилось весной в период цветения растений. Из-за этих проблем пришлось бросить занятия карате, спорт, в котором я подавал большие надежды. Я не мог с этим смириться и начал изучать медицину и физиологию. Особенно меня заинтересовала роль углекислого газа в процессе дыхания. Я не мог с этим смириться и начал изучать медицину и физиологию. Особенно меня заинтересовала роль углекислого газа в процессе дыхания. Чё за херня? Кирилл, неси пакет. День первый. Вкратце расскажу о том, как происходит дыхание у человека. Все мы состоим из множества клеток, процессы внутри которых невозможны без кислорода. Кислород мы берем из воздуха, его там чуть больше 20%. С кровью кислород из наших легких транспортируется к тканям органов и там проникает внутрь клеток. В обратном направлении транспортируется углекислый газ, побочный продукт жизнедеятельности организма. Можно сказать, что каждую секунду по нашим кровеносным сосудам движется множество грузовых поездов, эритроцитов, состоящих из гемоглобина, маленьких вагончиков, перевозящих кислород и углекислый газ. Считается, что абсолютную ценность имеет только кислород, а углекислый газ – мусор, отрава, которую необходимо безжалостно утилизировать. Мы можем дышать чистым кислородом, а углекислым газом нет. Попробуем задержать дыхание. Сколько мы продержимся до следующего вдоха? 30 секунд, минуту. Мне нужны не твои видосики. Мне нужны мои деньги. Подумай об этом. А пока ты думаешь, мы попробуем задержать дыхание и посмотрим, сколько мы продержимся. День второй. Механизм газообмена в клетках устроен сложнее, чем мы думаем. Представьте, вот прибывает грузовой поезд с кислородом на товарную станцию для выгрузки. Ее скорость и эффективность будет зависеть не от количества кислорода. Если во вдыхаемом воздухе содержится 21% кислорода, то в выдыхаемом целых 15%. Благодаря этому, кстати, возможно искусственное дыхание рот в рот при экстренной реанимации. Попробуем подышать в полиэтиленовый пакет. Сделали нормальный вдох, выдохнули в пакет, вдохнули воздух из пакета, выдохнули. И так несколько раз. До определенного момента мы можем дышать отработанным воздухом. Неплохо, Феллини. 2 минуты. Да, до определенного момента мы можем дышать отработанным воздухом. День третий. Чем больше на товарной станции собрано углекислого газа для обмена, тем эффективнее будет происходить разгрузка кислорода. Говоря научным языком, при повышении концентрации углекислого газа в крови отдача кислорода гемоглобином повышается. Эта зависимость называется эффектом Верига-Бора. Чем выше уровень углекислого газа в крови, тем больше кислорода получают наши клетки. Вот такой парадокс.
Знаешь, в чем проблема всех твоих фильмов? В них не хватает спецэффектов. У меня есть для тебя один. Называется эффект Верига-Бора. День 4. Изучая влияние углекислого газа на здоровье, я пришел к выводу, что наше тело – это тонкая саморегулирующаяся система. При понижении концентрации газа в крови ниже определенного уровня организм включает защитные механизмы и пытается этот уровень повысить. Например, это может быть появление насморка. Если у вас заложен нос, попробуем задержать дыхание как можно дольше. Делаем несколько циклов, насморк проходит. Полиэтиленовые пакеты – лучшее средство от насморка. День 18. Занимаясь дыхательными практиками, я заметил явное улучшение своего здоровья. Теперь я решил пойти дальше. Я возобновил занятия спортом и планирую разработать методику повышения общей и мышечной выносливости организма. Ну чё, Пазолини, вижу, так ничего не придумал. Тогда мы идем дальше. Кирилл, неси паяльную лампу. День 44. Моя методика дала потрясающий эффект. Используя специально подобранный алгоритм дыхания, я открыл в себе способность регулировать уровень углекислого газа в крови в соответствии с интенсивными физическими нагрузками, тем самым повышая эффективность передачи кислорода от гемоглобина митохондриям мышечных клеток. Другими словами, я научился произвольно вызывать у себя второе дыхание. Кирилл, еще шуруповерт захвати. День 57. Открытый мной источник внутренней энергии оказался не безграничным. Я дошел до максимальной границы своей выносливости. То есть я могу бежать 8 часов без перерыва, потом же просто падаю обессиленный и не могу подняться. Самое неприятное, что изменением концентрации углекислого газа невозможно добиться повышения прочности физического тела. Безумно болят суставы и связки. Кажется, это предел. Я в замешательстве. Стойкий гад оказался. Не знаю, что с ним делать. Я в замешательстве. День 71. Начал изучать, как организован процесс дыхания у растений. Все так же, как и у людей. Вдыхают кислород, выдыхают углекислый газ, правда, в малых количествах. Но что интересно, углекислый газ используется затем в цикле питания растений, известном как фотосинтез. Безотходное производство. Идеальная технология. Растения. Точно. Будешь клубнику мне пропалывать. Куросава. День 83. Иногда мне кажется, что это растения, а не люди, венец природы. Как просто, но в то же время рационально они устроены. Быть может, Творец создал растительный мир первым, потому что это и был его главный замысел, а люди всего лишь садовники, обслуживающий персонал. Несколько тысяч лет назад произошло событие, известное как аграрная революция. Люди начали одомашнивать растения. Росла себе дикая картошка в лесу, страдала от засухи, кабанов и вредных насекомых. Но однажды заботливые руки ее выкопали, пересадили в распаханное и удобренное поле. Поливали, пропалывали и окучивали. Отгоняли диких животных и собирали колорадского жука. Так продолжается и поныне. И скажите теперь, кто кому служит? Растения людям или люди растениям? Послушайте, вы же разумные люди. Рабский труд неэффективен. Ничего. День 86. Уровень углекислого газа в атмосфере Земли, среднегодовая температура неуклонно повышаются. Основная причина – хозяйственная деятельность человека. Скоро все мы будем жить в гигантском парнике. Зададимся простым вопросом. Кто в этом парнике окажется в наиболее выгодных условиях? Правильно, растения. Инерция природных изменений слишком велика, и ее уже не остановить.
Нас ждет планета с жарким и влажным климатом. Человеческая цивилизация будет обречена на страдания и вымирание в этом мире. Нам остается либо искать себе новую планету с подходящими для жизни условиями, либо приспосабливаться здесь. Как? Это вопрос. Я тут прикинул, мне понадобится примерно 200 лет, чтобы отработать долг. Эй, хозяин, у меня появилось встречное предложение. Обсудим? День 99. Я решил поставить, возможно, самый безумный в истории науки эксперимент. Но все первопроходцы по-своему безумны. Что, если человек получит возможность совмещать обычное дыхание с заимствованным у растений процессом фотосинтеза? Какие перспективы принесет это человечеству? Вы же уже знаете, чем закончился эксперимент доктора Бабарика. И какие перспективы принесет это человеку, овладеющему способностью к фотосинтезу. Предлагаю вам повторить этот эксперимент. Готов выступить в качестве подопытного кролика. Хорошо. Если все пройдет удачно, мы простим тебе долг. День 154. Жребий брошен. Я сознательно инфицировал себя бактерией Литофора игнис, одним из недавно открытых видов цианобактерий. Цианобактерии – это одни из древнейших существ и основной производитель кислорода на нашей планете. Их другое название – сине-зеленые водоросли или цианеи. Литофора игнис – это единственный вид бактерий, способных не только к фотосинтезу, но и к эндосимбиозу с плазмой человеческой крови. Для стимуляции этой симбиотической связи мне пришлось принять ударную дозу иммуносупрессоров – тетрациклоспорина в сочетании с метилпреднизолоном. Кружится голова и слегка подташнивает, но я доволен. Цианеи начали взаимодействовать с клетками моего тела, и в тканях уже появились первые хлоропласты. Это хороший знак. Добрый день. Подскажите, а у вас есть в продаже цианобактерии? А какие нужны? Литофора игнис. Сколько коробка? Давайте максимальную. И еще, пожалуйста, тетрациклоспорин, метилпреднизолон и пару шприцов. Мгм. Спасибо большое. До свидания. Ну давай, Зимигис. Удачи тебе. День 160. Хлоропласты – это специальные органеллы, содержащие хлорофилл. Именно в них у растений происходит процесс фотосинтеза. Хлорофилл – пигмент зеленого цвета. Вероятно, я, как доктор Брюс Беннер, скоро позеленею и превращусь в Халка. Что ж, я готов к этому. День 187. Этого не произошло. Если в обычной молекуле хлорофилла в центре стоит атом магния, теперь образовалась сложная трехмерная структура с дополнительным атомом железа. Видимо, это как-то связано с влиянием гемоглобина. Цвет кожных покровов остается неизменным. День 200. Процесс образования хлоропластов закончился. За счет фотосинтеза уровень глюкозы и кислорода в крови повысился. Частота легочного дыхания, наоборот, замедлилась. Я могу не дышать на протяжении получаса. Чувствую необычайную легкость и бодрость в теле. Фотосинтез работает. День 223. Купил домой пару баллонов с углекислым газом. Понял, что его концентрация 0,03% в воздухе. Это слишком мало. Будь она больше, я стану счастливее. И еще, ясные солнечные дни – это то, о чем я мечтаю сейчас больше всего. День 298. Убрал из дома все растения, они поглощают драгоценный углекислый газ. Это звучит смешно, но я стал видеть в них конкурентов. Понял, что на нашей планете слишком много лесов. Пора переосмыслить наше представление об экологии.
Нам пора меняться и стать более совершенным видом. За такими, как я, будущее. Ну чё, Хичкок, проверим, стал ли ты более совершенным видом. День 300. Сегодня я задумался над тем, что, может быть, я не первый. Что если кто-то уже давно начал проводить подобные эксперименты, и нас тысячи? Что если промышленные выбросы углекислого газа в атмосферу и массовая вырубка лесов не побочный эффект, а целенаправленные действия, чтобы подготовить нашу планету к комфортной жизни для таких, как я? 25 минут. Сработало. Паша, как там, говоришь, эти бактерии называются?